Алло, всем привет! Вот приобрел такую штуку Mercusys, извините, AC650 High Gain Wireless Dual One USB адаптер. Зачем приобрел? Почему-то возникла большая проблема с проводной связью от меня к компьютеру, поэтому как временное решение такую штуку я купил. Но, возможно, откажусь дальше от нее, если такая ситуация, будет иметь место. Вот такая стоимость. 1099 рублей. Купил ДНС. Сейчас посмотрим, что внутри. Так, где тут скрывать? Наверное, будем скрывать отсюда. Mercusys я первый раз приобретаю, не знаю эту фирму на самом деле. Все привык больше к Asus. TP-Link не сильно зашел мне. В настоящее время на безрыбье и Mercusys рыба. Хотя, возможно, я зря о них так плохо отзываюсь. Проверим. Так, открываем. Коробочка такая, в принципе, хорошая. Такая прям не хочется вытаскивать, но мне кажется, это можно было бы сделать и экологичнее, поскольку эта коробка тоже требует денег, и можно было бы, по крайней мере, на 100 рублей сделать дешевле. Так, открыли. Внутри. Вот так. Пленочная упаковочка. Больше там ничего нет. Коробка, да, кайфовая, но от нее там толка-то никакого. Видно Windows 10 там, все дела. Давай смотреть дальше. Так, что внутри есть? Как блогеры говорят, блогеры настоящие, я-то не настоящий. Quick Installation Guide. Понятно, как устанавливать. Я думаю, что это можно найти и в интернете, если мне возникнет возможность или необходимость. Обязательно прочитаю это безобразие. Вот так, если что, она выглядит. Вот так вот. Откладываем в сторону. Что еще дальше? Так, это у нас, судя по всему, гарантийная, да, гарантийный талон. Как обычно, его никто не заполняет. К сожалению, но к счастью, или к счастью, что он особо не нужен, поскольку в советское время это было обязательно, а сейчас, извините, достаточно качественно все делают. Так, что еще тут за бумаженца есть? Так, Install Driver, что такое? Это почему-то еще раз Quick Installation Device. Непонятно, в чем разница этого и этого. Ой, господи, сейчас. Вот так. Вот так и вот так. А это, наверное, совсем Quick. Ладно. Поживем, посмотрим, что и как здесь. Они какие-то отдельные. Здесь какие-то, не знаю, что это такое. Если что, интересно, можете остановить, посмотреть. Install драйвер. Метод первый из драйвер CD, которого нет, естественно. В общем так. Connect to computer. Подключите к компьютеру. Дальше, так, не вижу. Через USB extension cable. Вариант второй. В общем, первое через компьютер, второе подключить. Это не через компьютер, что ли? Напрямую. А здесь получается... я понял. То есть через напрямую или через кабель. Наверное, это серьезная разница, хотя я ее не вижу. Подключить, беспроводной сети. Понятно. В общем, подключить к прибору, установить драйвер и беспроводной сети. Теперь непосредственно само устройство. Классное, мне нравится, очень хорошо сделано. Вот, смотрите сами. У более дорогих приборов
вот эта штука отделяется. То есть можно вот так вот выкрутить. Антенна будет отдельно, а сам прибор отдельно. Ну, здесь, видимо, за 1100 рублей это не предусмотрено. Ну, как-то так. Судя по цвету, это USB 2.0, а не 3.0. Кстати, что здесь по этому поводу сказано? Сейчас посмотрим. Так. Что-то не вижу. Так, дочь, там итальян, Франсуа. Ну, в общем, не сказано, не видно. Ну, согласен, когда я покупал, там было написано USB 2.0. Ну, ничего, никто не собирался 3.0 как бы приобретать. Вот надписи. Что за надпись здесь у нас? Так, надпись первая. Ну, читайте сами. Видно, да? А, не видно. Если видно, хорошо. Да, отсвечивает. Ну, сейчас снимем эту этикетку. Антенна запакована в очень неплохой полиэтиленовый пакет. Даже не хочется снимать. Хотя я против того, чтобы на всяких там устройствах дистанционного управления эти пакеты оставались. Ну, здесь пускай остается, потому что я планирую подключить его сзади к компьютеру, и его, в общем-то, никто не увидит. Ну, как-то вот так. Ну, если уложить назад, получится вот такая штука. Ну, красиво выглядит. Ничего не могу сказать по этому поводу. Так, сейчас. Вот так он уложен. Вот. Дальше, если уложить квитанцию, то придется вот так вот подкладывать. Ну, я, конечно, ерничаю, никто не собирается это все укладывать. Поскольку. Так, а где же они лежали-то, господи. Ну, это можно положить сюда. Это тоже можно положить сюда. А эту нет, она не влезет. Ну, я надеюсь, что в целом будет очень неплохой прибор. Вот так это все выглядит. Вот такая коробочка. Приобретал я уже сказал где. Ну, если что будет хорошо, писать не буду. Будет плохо, отпишусь. Всем пока.